Друзья, всем привет! А у нас сегодня 19 мая, и это значит, что сегодня новый день, новое видео про компьютерные мастерские в Волгограде. Смотрите далее, а мы начинаем. Печатаем фотографии для клиентов. Немножко подсниму. Принесли вот такой вот телефончик, я его уже подразобрал на замену аккумулятора. Старый аккумулятор, вот он как подушка, вздутый, весь хлюпает. Вот сейчас закажу аккумулятор и поменяем. Приехал аккумулятор, подсниму. Вот такой вот аккумулятор привез курьер. Уже установил его, сейчас буду дальше собирать его. Еще не включал. Сейчас соберу и покажу, удался ремонт у нас или нет. Такой же, да, только 32-й. У нее включаешь наушники, не подключаются они. Наушники именно? Да. Или зарядка? Наушники. Ну, сюда. Ну да, можно сделать, по идее. Там получается либо замена нижней платы. Вот у нее одно время, когда вот звук делали, да, у нее светился этот. Как будто наушник вставлен. Как будто наушник вставлен. Бывает такое, да. Потом как-то убрали. Это можно попробовать либо сам разъем перепаять наушников, либо она меняется нижняя плата. На нижней плате находится сразу разъем зарядки и под наушники разъем, ну плюс микрофон. Вот, если на вашу модель как бы он есть, можно вот так. А сколько это будет стоить? Какая модель телефона? Ну, у меня 31, там 32. Ну, примерно 2-2,5, вот так. Да. Плюс-минус. Спасибо большое. Она, кстати, сейчас есть на Samsung, прям оригинальные нижние платы. Вот, а можно попробовать поменять. Хорошо, спасибо. Скажу жене. Приходите. До свидания. До свидания. Пришел клиент на распечатку вот таких вот благодарственных писем. Вот, чем мы занимаемся. Там их 6 штук получается. Вот уже сколько? Минут 15 печатаю. Пока вышел, решил вам подснять немножко, как это выглядит. Потихонечку, помаленечку, на самой, получается, низкой скорости, чтобы было отличное качество. Если вам нужно печатать, печатаем. Друзья, у нас уже конец рабочего дня. Получил сегодня новые аксессуары. Поставку, такие вот зарядочки, ну еще там много чего. Хотел показать, еще пришли вот такие вот беспроводные наушники. Там 3 штучки всего получил. Копия получается на известный бренд. Вот, сейчас распакую, протестирую, покажу. Стараемся всегда, когда что-то новое получаем, тестировать и смотреть, что да как они вообще себя будут вести. Вот такие вот наушнички, кейс. Вот эту вот пленочку надо убрать, вытащить. Вот так выглядит прикольно, такие тяжеленькие, увесистые. Продавать, кстати, их будем за 999 рублей. Ничего так, крышка щелкает. Вот сейчас подключу к своему телефону, попробую послушать. Посмотрим, как они будут звучать. Друзья, на этом сегодняшний день завершаем. Приехал с семьей прогуляться немножко в центр Волгограда, на набережную. Там он играет барабанщик. Вот, поэтому смотрите меня, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. А завтра будет новый день и новое видео. Всем ПК, всем пока. Ну, не мог я вам этого не показать. Вот такой у нас барабанщик в Волгограде. Ну теперь точно, всем пока.